Ресанта у нас сегодня. Поговорим об этом. Купил я Ресанту в надежде на то, что она надежна. Мне вот ее уже по гарантии чинили неоднократно. Она 2 раза перегорала, 1 раз чинили. Я принес домой, включил, она заглохла. Все, потухла, даже пробки выбила. Потом я отдал 2-й раз. Они ее тоже починили, но сейчас она варит на одном и том же токе, стоит треск. Как бы ты ни убавлял или не добавлял силу тока сварочной дуги, все, варит вообще говнище, ну вообще ужас. Все, не надо покупать больше Ресанта. Дерьмо.